Привет! У тебя... Новый. Твоя... Чип. Стоп. Мне по... Здесь лучше не шуметь.
Stolen overload, my land. Запасов хватит на 100 лун. Так что жизнь у вас будет сытая. Но, отец, ты не так уж и болен. Болен, увы. Норны послали мне не один знак. Скоро я умру, и топор, что передается от отца к сыну, перейдет к тебе. Я чувствую запах рыбы. Богатый улов, похоже. Получишь за него много серебра. Повезло. В тебе ощущается дух настоящего дрэнга. Я тоже дрэнг. В одеждах рыбака? Ты прячешься от кого-то или хочешь защитить близких? В моей жизни много чего было. Даже Рагнар Лодброк когда-то был землепашцем. Он часто завидовал мне. Ты был в великом войске Рагнара? Да. Здесь, в Англии, земля так плодородна, что на ней растет все, что душе угодно. А вода кишит рыбой. Я встретил тут женщину из Саксов, Этельсвик, и мы славно зажили вместе. Ракушки здесь лучшие в Англии. Я должен показать сыну, что значит быть дрэнгом. И умереть с честью. Я уважаю такое желание. На глазах у сына. Хочу поговорить с ним перед смертью. Умирать от болезни недостойно для его отца. Я сражусь с тобой. Мы покажем мальчику, что значит быть дрэнгом. Ты слышал, сын? Сегодня ты увидишь цвет крови своего отца. Цвет отваги и чести, что превыше всего. Оружие любое! Ты видишься? Мы дрэнги! О, да! Был битвы! Я уже чувствую его! Сын, не отводи взгляд! До врат славы. Думай обо мне, сын, мой дорогой. Теперь ты знаешь. Отец, я понял. Понял, о чем ты говорил. Ступай в Вальгаллу и сражайся вместе с Рагнаром в вечной войне. Твой отец хороший воин. Он встретил смерть как дрэнг. Когда-нибудь я стану, как он, настоящим дрэнгом.
Приветствую. Это твое жилище? Да, я Готфрид Прекрасной Одежды, дрэнг великого войска язычников. Мне доверял сам Рагнар Лодброк. Я хочу сразиться в чистом и славном бою на закате моих дней. Хочу достойно испустить последний вздох. Ты так следишь за собой? Мое облачение безупречно, всегда чистое. Рагнар когда-то учил меня уважать себя. Чистая совесть, верность клятвам и безупречная преданность куда ценнее, чем натертые до блеска доспехи. Весомые слова. Окажешь мне услугу? Все, о чем я прошу, это чистый и славный бой. Пусть Один увидит наш танец. Начнем. Пусть твои одежды окропит вино воронов. Моя сталь в отличном состоянии. Чиста! Спасибо за последнюю песню добротного оружия. Иди же к своей безупречной победе. Прощай, благородный дрэнг.
сила. Найди меня в ярости. Здравствуй, Дрэнк. Эти болота — твой длинный дом, медовый зал? Это священный зал Дрэнга. Я Скегьёльд, чьи хук и тело обещаны Рагнару Лодбраку. Металл и душа. Я ищу того, кто пройдет через обряд и сразится со мной насмерть. Понимаю. Я вполне сгожусь для такого поединка. Тогда присоединяйся. Рагнар Девять Лун обучал меня Дрэнксейду в Упсале. Я буду сражаться только с тем, кто сможет прийти в такую же ярость, как и я. Иначе бой будет неравным. Так что это за зелье? Мед и тухлый хлеб? Священный мед с летучими парами. И гриб Тора или красный мухомор. Мы с Рагнаром пили это снадобье перед каждым набегом. И законы битвы теряли силу. Выпей отвар из моего котла. Мы вместе придем в ярость, и только один из нас вернется к себе. Один, Тор, Фрея, Валькирии, кожаные штаны. Приди ко мне, Рагнар. Найди меня в ярости. Ступай по Биврёсту тяжелым шагом, Дрэнк. Рада, что ты вернулся. Истинный Дрэнк не бежит. Славно сражалась, и бой был честным. Продолжай же свой путь. Меня ждет переход. Прощай. Настал мой черед узреть бога поэтов.
Расправь крылья, Сюнин. Преступная крепость. Это мой дар. Мое проклятие. Я Орвик неумирающий. Я хочу смерти. У тебя нет клинка? Только щиты? Лишь настоящий Дрэнк может сразить меня. Рагнар Лодброк знал это и велел мне носить только щиты. Хотел испытать. Его уже нет, а я еще здесь. Хочу умереть, но не могу. Я стал слишком силен. А я так жажду вернуться в дружину Рагнара. В любой защите есть брешь. Увы, у меня ее нет. У Рагнара я всегда стоял в центре стены щитов. Он полностью доверял мне защиту своего войска. Мое тело вышло из горна войн, все в шрамах и стало крепче железа. Оно тяготит меня. Как уйти к Рагнару, если я непобедим? Я не знаю, как меня можно убить. Но, может быть, у тебя получится? Для меня честь сломать стену щитов Рагнара. Я надеюсь на тебя. Сейчас приготовлю щиты. О, Рагнар! Неужто скоро? Держись стойко. Если на то будет воля Локи, ты победишь. Доживу до этого. Слабость и близость смерти. Ты все же нашел брешь. Ты победил. Я победил. Держись гордо, неумирающий. Врата открыты для тебя.
Здравствуй. Это твоих рук дело? Здесь то, что осталось от Дрэнга. Потерянный Дрэнг. Вот кто я такой. Я нечист. Я не достоин дышать свежим воздухом. Дрэнг убивает с честью. А это все разве не невинные люди? Многие да. Многие нет. Их кровь перемешалась и пахнет железом моих клинков. Вот это судьба. Славный Рагнар Лодброк всегда держал меня в устье. Направлял корабль моей Хук. А без него я сбился с курса. Сам себя боюсь. Ничего хорошего не осталось. Я был Дрэнгом, но потерял себя. Избавь меня от мук. Тебя терзает сильная боль, и ее не облегчит ни Вергельд, ни возмездие. Да, ты все понимаешь. И, похоже, можешь мне помочь. Сделай это, смилуйся надо мной, презренным. Дрэнг, я сражусь с тобой. Помогу найти путь, как помог Рагнар. Пусть дети Локи заберут меня! Смерть нам обоим! Это твой последний! Ты сразил меня, вскрыл знающийся нарыв. Моя смерть — первое доброе дело с тех пор, как погиб господин. Один будет рад всякому, лишь бы тот умел храбро сражаться и быстро пить. Написана смерть Рагнара Лодброка.
Эта яма, похоже, та самая из письма о Рагнаре Лодброке. Рагнар был в этой клетке. Место заброшено, будто его использовали лишь раз для обряда. Это здесь. Вот где Рагнар Лодброк встретил свою смерть. Здесь он лежал, ногой и весь в крови, по капле стекавшей в яму. Величайший Дрэнг стал добычей короля Эллы. Я видел этот день уже не раз. Бальдр припас для меня мед. Я с легким сердцем отправляюсь в край героев. Терпя их насмешки и унижения, он сохранил честь. Трусы бросили его змеем. Эти негодяи боялись больше, чем он. Я встречаю смерть, терзаясь жаждой. Мою славу не стереть. Она будет жить в сердцах тех, кто сражался вместе со мной. Он стоял среди змей и говорил от лица всех, кто знает цену чести и отваги, кто живет ради одной только славы. Если б поросята знали, каково сейчас мне, старому кабану. Ты их увидишь, Элла. Они придут. Они пришли слишком поздно. Воины Рагнара горячо любили его и были верны клятве. Я отправил твоих дрэнгов к тебе, конунг. Вы снова будете вместе. Место, где он пал. Здесь что-то блестит. Там в яме что-то есть. Неужели никто не заметил? Нож Рагнара. Сакс из дамасской стали.
У тебя есть ли... Пропала? Что придумал? Благодарю. Тут как только увидят. О, спасибо тебе. Thank you.